Всем привет, дорогие друзья! Я врываюсь к вам немного из будущего, потому что разбор интервью я уже записала, он начнется буквально через минутку. Хотела просто кое о чем вас попросить, но те, кто подписан на мой телеграм-канал, вы уже знаете о моей просьбе. Кому не жалко потратить 1-2 минуты своей жизни, пожалуйста, нажмите на анкету внизу, в описании под этим видео вы найдете ссылку и заполните ее для меня. Я уже давно готовлю свой курс, и мне важен ваш фидбэк, ваша отдача и понять просто, что вас больше интересует, какие темы, какой у вас ваш языковой уровень, то есть познакомиться с вами, чтобы адаптировать курс, который я готовлю, именно под вас, моих зрителей. Поэтому, пожалуйста, кто еще не заполнил анкету или вообще не знал о том, что она есть, буду очень вам благодарна, ссылка, напомню, в описании. Ну и теперь уже переходим непосредственно к работе, к разбору видеоинтервью, надеюсь, оно вам понравится. Всем привет, дорогие друзья, с вами Гайне, и я рада вас приветствовать на своем канале, где мы вместе изучаем французский язык. Пока я выключила кондиционер, чтобы он не издавал лишних звуков, и пока мои соседи утихли, нам сейчас нужно с вами быстро записать видеоурок, а именно разбор интервью. Как вы видите, сегодня мы разбираем интервью Марион Котийяр. Интервью достаточно в необычном таком стиле, это канал Конбини, и там часто бывает рубрика Fast and Curious. Я думаю, это как бы пошло от Fast and Furious, то есть там как бы блицом задаются просто короткие вопросы, и герой отвечает быстро на них. Данное интервью, мне кажется, будет полезно тем, у кого не самый высокий уровень французского. Тут короткие вопросы и короткие лаконичные ответы. Плюс Марион Котийяр тут говорит достаточно таким уличным, простым, фамильярным французским языком. Скажу сразу же, для тех, кто будет писать комментарии о том, что такого французского мы не хотим слышать, на таком французском говорят на улице люди, это во-первых. И во-вторых, хочу все-таки защитить Марион Котийяр. Если вы послушаете ее другие интервью, она умеет говорить слаженно, она умеет говорить на правильном, нормальном французском, но поскольку сам стиль интервью обязывает такую некую фамильярность, развязность, естественно, здесь она употребляет уже другую лексику, более разговорную. Итак, давайте сразу же начнем. Прослушаем, как всегда, полностью этот отрывок, а потом пойдем пофразово разбирать. Поехали. C'était quoi ta passion petite? La musique, Madonna, et déguiser mes frères et faire des chorégraphies sur Madonna. Tu faisais quoi comme sport? J'ai testé la danse classique, ça n'a pas fonctionné. Et je faisais de la danse, ouais. T'as découvert quand que le Père Noël n'existait pas? Ah, j'ai jamais cru au Père Noël. Mais par contre, bizarrement, ils nous ont fait croire que Saint-Nicolas existait. Ce qui n'est pas très cohérent. Et j'y ai vraiment cru. T'avais des posters dans ta chambre? Ouais, Madonna. Est-ce que tu allais souvent au cinéma? Souvent, je sais pas, mais j'ai des souvenirs très marquants. On allait voir des grands films, genre E.T. E.T. et L'Histoire sans fin. Deux gros chocs cinématographiques, ouais. Émotionnellement, ouais, je pensais que c'était vrai, donc je l'ai vécu pleinement. T'étais quel genre d'élève au collège? Bof. Ouais, en termes de tout, je crois. J'ai mis un peu le bordel parce que j'étais influençable et qu'à un moment donné, j'ai traîné avec des gens vraiment cool qui mettaient vraiment le bordel. Вот такой отрывок. Ну что, давайте пойдем сразу же по первому вопросу. Как вы видите, вопросы озвучиваются и даже их пишут на экране, чтобы вам было проще. Итак, первый вопрос. C'était quoi ta passion petite? La musique, Madonna, et déguiser mes frères et faire des chorégraphies sur Madonna. Итак, вопрос. C'était quoi ta passion petite? Какая была твоя маленькая страсть? Но тут, кстати, интересно, c'était quoi ta petite passion? По идее, должно быть так. C'était quoi ta passion petite? Может быть, они имеют в виду, какая была твоя маленькая страсть, когда ты была маленькая. Кстати, если у вас есть свои предположения на этот счет, пишите их в комментариях. Но в любом случае, это особо не меняет смысл. Вопрос, в принципе, ясен. Чем ты увлекалась, скажем так, раньше, в детстве? И ее ответ. La musique, Madonna, et déguiser mes frères, et faire des chorégraphies sur Madonna. Музыка, Мадонна, певица, et déguiser mes frères, и наряжать своих братьев. Дегизе – это вообще как бы наряжать именно в какие-то такие праздничные костюмы. Например, когда карнавал, on se déguise, мы наряжаемся.
Но она, соответственно, наряжала, облачала в какую-то такую одежду странную. Déguiser mes frères et faire des chorégraphies sur Madonna. Наряжать своих братьев и ставить с ними хореографию, да, танцы под Мадонну. Tu faisais quoi comme sport? J'ai testé la danse classique, ça n'a pas fonctionné. Et je faisais de la danse, ouais. Tu faisais quoi comme sport? Что ты делала, чем ты занималась в виде спорта? Tu faisais quoi comme sport? Как вы уже, наверное, заметили, в дальнейшем обратите внимание, все вопросы строятся именно в разговорном таком стиле. Тут нету инверсий сложных, как бы сам стиль интервью, как вы видите, очень такой разговорный. Donc, tu faisais quoi comme sport? Чем ты занималась в виде спорта? Je testais. Я пробовала разное. Как видите, что вопрос, что и ответ стоит во времени imparfait, в описательном времени, то есть ее спрашивают о ее подростковом возрасте, детстве, да, то есть это как бы описание, не завершенный процесс, а описание, повторяющиеся действия. Donc, je testais, я разное пробовала, la danse classique, ça n'a pas fonctionné, классические танцы, это у меня не очень получилось, да. Ça n'a pas fonctionné уже стоит во времени passé composé как факт, да? Не получилось, не сфункционировало, да? Не сработало со мной. Ça n'a pas fonctionné. Je faisais de la danse, ouais. Да, я занималась танцами. Je faisais de la danse. Тоже в описании. Давайте еще раз прослушаем. Et faire des chorégraphies sur Madonna. Tu faisais quoi comme sport? J'ai testé la danse classique, ça n'a pas fonctionné. Et je faisais de la danse, ouais. T'as découvert quand que le Père Noël n'existait pas? Ah, j'ai jamais cru au Père Noël. Mais par contre, bizarrement, ils nous ont fait croire que Saint-Nicolas existait. T'as découvert quand que le Père Noël n'existait pas? Когда ты узнала, что Дед Мороз не существует? Обратите внимание, опять же, в разговорном языке tu as découvert, выпадает звук, говорят t'as découvert quand, когда ты узнала, завершенное прошедшее время, passé composé, que le Père Noël n'existait pas, что le Père Noël, ну это эквивалент Санта-Клауса, Деда Мороза, не существовал. Ну, стоит в описании, но вы же знаете согласование времен, надеюсь, знаете. Раз вы начали фразу в прошлом, нужно согласовать. И настоящее, да, в котором мы говорим в русском, когда ты узнала, что Дед Мороз не существует в русском это настоящее время, оно при согласовании времен становится imparfait. Соответственно, t'as découvert quand que le Père Noël n'existait pas. Если мы говорим о более литературном построении вопроса, то звучит оно как quand est-ce que tu as découvert que le Père Noël n'existait pas? Да? Но сейчас мало кто так говорит в принципе. Хотя так было бы правильно, например, написать, если вы кому-то пишете письма, либо какую-то статью пишете. Итак, ее ответ. Ah, j'ai jamais cru au Père Noël. А я никогда не верила в Санта-Клауса, Деда Мороза. J'ai jamais cru. Это стоит время завершенное, passé composé, ну как факт, да? Я никогда не верила au Père Noël, в существование Деда Мороза. Если что, если вы путаетесь с глаголом croire, верить во что-то, либо верить кому-то, на тему этого глагола croire и разных с ним предлогов есть отдельное видео. Я постараюсь не забыть скинуть ссылку на экране или в описании. Итак, j'ai jamais cru au Père Noël. Я никогда не верила в существование Деда Мороза. Mais par contre, bizarrement, ils nous ont fait croire que Saint-Nicolas existait. Зато абсолютно странным образом, mais par contre, это такая логическая вставка, par contre, это эквивалент русского слова зато, при этом, bizarrement, абсолютно странным образом, ils nous ont fait croire, они, то есть, видимо, родители, да, они заставили нас поверить. Выражение faire плюс глагол плюс инфинитив означает сделать так, чтобы что-то произошло, то есть заставить что-то сделать. Ils nous ont fait croire, они как бы заставили нас поверить в то, что Saint-Nicolas, святой Николай, existait, существовал. Еще раз прослушаем и дослушаем концовку. La danse classique, ça n'a pas fonctionné. Et je faisais de la danse, ouais.
T'as découvert quand que le Père Noël n'existait pas? J'ai jamais cru au Père Noël. Mais par contre, bizarrement, ils nous ont fait croire que Saint-Nicolas existait. Ce qui n'est pas très cohérent. Et j'y ai vraiment cru. Итак, par contre, bizarrement, ils nous ont fait croire que Saint-Николай existait, ce qui est pas très cohérent. Что не совсем логично. Слово cohérent означает логичный, однородный, логичный, да? Ce qui n'est pas très logique, если хотите. Ce qui n'est pas très cohérent. Et j'y ai vraiment cru. И я в это действительно верила. Et j'y ai vraiment cru. Но если хотите, можно, я в это действительно поверила, в существование, да, Святого Николая, но j'y ai vraiment cru. И это в данном случае заменяет я в это поверила. Да, местоимение «и» заменило слово «это». Едем дальше. Bizarrement, ils nous ont fait croire que Saint-Nicolas existait. Ce qui n'est pas très cohérent. Et j'y ai vraiment cru. T'avais des posters dans ta chambre? Ouais, Madonna. T'avais des posters dans ta chambre? У тебя были постеры в комнате? Тоже вопрос в имперфе, как описание. T'avais des posters dans ta chambre? Ouais, Madonna. Да, Мадонны, постеры Мадонны. T'avais des posters dans ta chambre? Ouais, Madonna. Est-ce que tu allais souvent au cinéma? Souvent, je sais pas, mais j'ai des souvenirs très marquants. On allait... Est-ce que tu allais souvent au cinéma? Наконец-то вопрос построили уже более правильным образом. Est-ce que tu allais souvent au cinéma? Ты ходила часто в кино? Опять же, время imparfait, как описание, да, повторяющихся действий в прошлом. Est-ce que tu allais souvent au cinéma? И она отвечает, souvent, je sais pas, mais j'ai des souvenirs très marquants. Ну, часто не знаю. Насчет часто мы говорим по-русски. Насчет того, насколько часто, je sais pas, не знаю. Mais j'ai des souvenirs très marquants. Но у меня очень яркие воспоминания. Вы знаете слово un souvenir – это воспоминание. Есть и глагол se souvenir – вспоминать, да, se souvenir de quelque chose. И, соответственно, des souvenirs marquants – это яркие воспоминания, очень отчетливые воспоминания, которые остались в памяти, да? Est-ce que tu allais souvent au cinéma? Souvent, je sais pas, mais j'ai des souvenirs très marquants. On allait voir des grands films, genre E.T. et l'Histoire sans fin. On allait voir des grands films, genre E.T. et l'Histoire sans fin. Сейчас вот просто вопрос на десятку. Кто догадается, что она подразумевает, о каком фильме она говорит, говоря «E.T.»? Вот поставьте на паузу, напишите в комментариях. Итак, on allait voir des grands films. Мы ходили смотреть великие фильмы, genre E.T. по типу инопланетянина. Если знаете этот фильм «Инопланетянин», думаю, если даже не смотрели, то по-любому о нем слышали. По-английски это E.T., и она его произносит на английский манер. Да, E.T. Ну, в русском переводе это инопланетянин. И я на самом деле долго думала, но, слава богу, хоть какие-то кинематографические знания помогли мне догадаться, что это речь идет об этом фильме. Так вот, genre E.T. по типу E.T. Напоминаю, слово genre в разговорном языке означает типа. И на эту тему тоже есть отдельный видеоурок с примерами из фильмов. Опять же, попробую оставить ссылку в описании. Да? Итак, мы ходили смотреть великие фильмы по типу E.T. или L'Histoire sans fin, Бесконечная история, тоже знаменитый фильм. Deux gros chocs cinématographiques, ouais. Émotionnellement, ouais, je pensais que c'était vrai, donc je l'ai vécu pleinement. Deux gros chocs cinématographiques. Два огромных кинематографических шока, потрясения. Да? Deux gros chocs cinématographiques. Émotionnellement, ouais. Je pensais que c'était vrai, donc je l'ai vécu pleinement. Я думала, что это была правда. Ну, видимо, смотря этот фильм, да? Я думала, что это была правда, et je l'ai vécu pleinement. И я прямо вот прожила это, через себя это все пропустила. Je l'ai vécu, я это прожила pleinement, полностью. Ну, то есть я через себя это пропустила, скажем так. Итак, еще раз ее вся длинная фраза. Est-ce que tu allais souvent au cinéma? Souvent, je sais pas, mais j'ai des souvenirs très marquants. On allait voir des grands films, genre E.T. et l'Histoire sans fin. Deux gros chocs cinématographiques, ouais.
Émotionnellement, ouais, je pensais que c'était vrai, donc je l'ai vécu pleinement. T'étais quel genre d'élève au collège? И последний вопрос. T'étais quel genre d'élève au collège? Какого вида ученицей ты была в школе, если дословно, да? Но опять же слово «жанр», и опять же вы можете посмотреть отдельный видеоурок на эту тему. Этот вопрос «T'étais quel genre d'élève?» — это какой ты была ученицей? Какого типа ты была ученицей в колледже? Как ты себя вела в колледже? Ну, в плане того. И тут говорю сразу же, сейчас у нее будет такой последний, да, ответ на вопрос, и она будет тут употреблять сленговые слова, так что, в общем, сейчас будем разбираться. Итак, ее ответ. Bof. Ouais, en termes de tout, je crois. J'ai mis un peu le bordel parce que j'étais influençable et qu'à un moment donné, j'ai traîné avec des gens vraiment cool qui mettaient vraiment le bordel. Вот. Ну, думаю, что для начала вы услышали слово «бордель» как минимум 2 раза. Но для тех, кто живет во Франции, наверное, после слова «мерде» слово «бордель» было вторым словом, которое вы выучили, потому что это бранное слово, его употребляют очень часто. Не устану повторять, что бранные слова, маты, если хотите, во французском языке, но как бы в их культуре, в современной, они менее вульгарно звучат, чем их эквиваленты в русском языке. Поэтому пусть вас не шокирует, что вроде как нежная Марион Котийяр тут у нас говорит слово «бордель», которое считается очень грубым. Сейчас будем разбираться. Итак, ее еще раз вернемся, спросили «T'étais quel genre d'élève au collège?» Какой ты была школьницей? И ее ответ. T'étais quel genre d'élève au collège? Bof. Bof, говорит она. И слово bof означает, вот как мы говорим, вот такой никакущий. Bof. Можно еще перевести, ну, никакой, несуразной, ну, как бы особо не блистала ни красотой, ни интеллектом, да, вот, то есть, ну, пресный, bof, tout simplement. T'étais quel genre d'élève au collège? Bof. Ouais, en termes de tout, je crois. Ouais, en termes de touche, quoi. Да, но в плане чисто внешне. Опять же, это все разговорные выражения. En termes de touche. Ну, вы знаете, что touche, toucher — это трогать. На самом деле это выражение просто означает, ну, чисто внешне. En termes de touche, quoi. Ну, слово quoi, опять же таки, чисто разговорное словечко, которое часто кидают в конце фразы. Ну, типа, чисто внешне, да? Ouais, en termes de touche, quoi. Puis pleinement. T'étais quel genre d'élève au collège? Bof. Ouais, en termes de tout, je crois. J'ai mis un peu le bordel parce que j'étais influençable. J'ai mis un peu le bordel parce que j'étais инфлюенсабл. И тут давайте разберемся со словом «le bordel». Ну, конечно, его исконное значение, думаю, всем понятно. Но в современном французском это слово означает какое-то безобразие, трэш, жесть, если хотите. Очень часто говорят «bordel de merde». Ну, это как бы трехэтажный мат, да, скажем так, когда вы слишком негодуете, c'est quoi ce bordel, что за хрень, да, вот слово бордель вообще означает сейчас много всего, и если вы даже не живете во Франции, но изучаете язык и слушаете блогеров, смотрите сериалы, даже передачи, на самом деле даже на французском телевидении вы можете услышать это слово. Пусть вас это не шокирует, это как бы может означать все что угодно, по типу, начиная от хрени, фигни, и, например, это еще беспорядок. Конечно, есть слово «une pagaille», чтобы описать беспорядок менее матерными словами, но «c'est quoi ce bordel?» Что тут за беспорядок творится, да? Так что это слово, в принципе, хоть и вульгарное, но употребляется повсеместно. И вот ее выражение «j'ai mis un peu le bordel», то есть «я положила бордель», если дословно, это означает хулиганить. Вот, наверное, самый удачный эквивалент. Либо творить дичь какую-то, да? Натворить делов. Oui, j'ai mis un peu le bordel. Был у меня период в жизни, когда я творила дичь. Когда я делала еще те проказы. Хотя слово проказы, оно такое уже устарелое в русском. Но главное, как бы вы поняли смысл, да? Mettre le bordel — это творить дичь.
более современным языком, parce que j'étais infiançable, говорит она, и на самом деле, ну как бы fiancé, вы знаете, это обрученный, да, человек, и как бы fiançable это тот, с которым можно обручиться, и infiançable, по логике вещей, это тот, с кем сложно обручиться, да, и я специально гуглила это слово, его нет в словарях, это, видимо, она его придумала, но, судя по контексту и по тем редким контекстам, которые я нашла, это, то есть, j'étais infiançable, со мной было сложно прижиться, j'étais peu sociable, я была не очень, шла на контакт, скажем так, вот, скорее всего, в этом контексте, хотя, может быть, она имеет в виду, что ей было сложно завести отношения с кем-то, вполне логично. Но если так, в общем, да, то со мной было не просто идти на контакт, j'étais infiançable, j'ai mis un peu le bordel, да, я хулиганила. T'étais quel genre d'élève au collège? Bof. Ouais, en termes de tout, je crois. J'ai mis un peu le bordel parce que j'étais influençable et qu'à un moment donné, j'ai traîné avec des gens vraiment cool qui mettaient vraiment le bordel. Et qu'à un moment donné, j'ai traîné avec des gens vraiment cool qui mettaient vraiment le bordel. И в какой-то момент, et qu'à un moment donné, и потому что в какой-то момент, это выражение à un moment donné, это общая фраза, можете ее запомнить, она, кстати, не сленговая, она нормальная, à un moment donné, в какой-то момент, j'ai traîné avec des gens vraiment cool. Глагол traîner это означает шляться, шататься, да? Опять же, я вам говорю как бы прямой перевод. Учитывая контекст, да, она говорит о том, что она творила непонятно что, и, конечно, тут подходит глагол traîner. Я шаталась, тусовалась, вот по-русски, да, j'ai traîné avec des gens vraiment cool, я тусовалась с крутыми ребятами, qui mettaient vraiment le bordel, которые творили тоже дичь. Ну, которые время от времени тоже хулиганили. Хотя все-таки, когда хулиганят, там занимаются вандализмом каким-то, то есть это слово какое-то действительно несет только отрицательные коннотации. Ну, а творили дичь, это, может быть, там прикалывались, не обязательно что-то агрессивное делали, да, наверное, вот творили дичь подходит больше. Значение mettre le bordel. Ну и давайте еще раз прослушаем, это ее последний ответ. Ouais. Émotionnellement, ouais, je pensais que c'était vrai, donc je l'ai vécu pleinement. T'étais quel genre d'élève au collège? Bof. Ouais, en termes de tout, je crois. J'ai mis un peu le bordel parce que j'étais influençable et qu'à un moment donné, j'ai traîné avec des gens vraiment cool qui mettaient vraiment le bordel. Вот такой отрывок. Думаю, он был не очень сложный. Вопросы были лаконичные, короткие, ответы, в принципе, тоже. Сложности, наверное, могли возникнуть только в моменте употребления сленга, но надеюсь, что вы более-менее разобрались. Ну и тут мы тоже увидели хорошее употребление прошедших времен, passé composé et imparfait, поскольку речь шла и о ее детстве, подростковом возрасте. Вопросы задавались вам parfait, как бы о повторяющихся действиях ее жизни, да, t'étais quel genre d'élève, ты какой была ученицей, tu faisais quoi comme sport, каким видом спорта ты занималась, все это как бы вопросы в описательном прошедшем времени. Из лексики déguiser, наряжать кого-то, déguiser quelqu'un. Слово cohérent – это логически подходящий, ce n'est pas très cohérent – это нелогично, это как не стыкуется. Souvenir très marquant – очень яркие, запоминающиеся воспоминания. En termes de touche, quoi, как она сказала, ну чисто внешне, опять же, это сленг. А un moment donné, это выражение советую вам запомнить и выписать, если вы его не знали, в какой-то момент. В какой-то момент жизни, à un moment donné, j'ai décidé de tout quitter et d'aller en France. В какой-то момент жизни я решила все покинуть и поехать во Францию. Контекстуально вам дала. Выражение mettre un peu le bordel, творить дичь, натворить делов. Вот, наверное, это основное. C'était quoi ta passion petite? La musique, Madonna, et déguiser mes frères et faire des chorégraphies sur Madonna. Tu faisais quoi comme sport? J'ai testé la danse classique, ça n'a pas fonctionné. Et je faisais de la danse, ouais. T'as découvert quand que le Père Noël n'existait pas? Ah, j'ai jamais cru au Père Noël. Mais par contre, bizarrement, ils nous ont fait croire que Saint-Nicolas existait.
ce qui n'est pas très cohérent. Et j'y ai vraiment cru. T'avais des posters dans ta chambre? Ouais, Madonna. Est-ce que tu allais souvent au cinéma? Souvent, je sais pas, mais j'ai des souvenirs très marquants. On allait voir des grands films, genre E.T. E.T. et L'Histoire sans fin. Deux gros chocs cinématographiques, ouais. Émotionnellement, ouais, je pensais que c'était vrai, donc je l'ai vécu pleinement. T'étais quel genre d'élève au collège? Bof. Ouais, en termes de tout, je crois. J'ai mis un peu le bordel parce que j'étais influençable et qu'à un moment donné, j'ai traîné avec des gens vraiment cool qui mettaient vraiment le bordel. Если вам понравился разбор, прошу вас, поставьте, пожалуйста, лайк, пишите ваши комментарии. Как всегда, благодарю вас за то, что были со мной. Отдельное спасибо всем спонсорам канала. Вы, дорогие спонсоры, как всегда, найдете полный вот этот текст отрывков в нашем закрытом сообществе. Я скину вам отдельную ссылку, чтобы вы могли слушать и читать полностью текст для удобства. Приглашаю всех на свой телеграм-канал, который я веду тоже. И туда время от времени кидаю какие-то статьи, интересные посты, ссылки. Ну, увидимся в следующем видео. Спасибо большое за внимание. Comme d'habitude, je vous remercie de votre attention. Et je vous souhaite une très belle journée. À la prochaine sur ma chaîne YouTube. Au revoir.